Привет! Сегодня хочу вас ознакомить с моим методом варки варенья из инжира. Инжир отсортировываем спелые и недоспелые. У недоспелых при срезе тонкий срез делайте обязательно на плодоножке, потому что если вы покупаете, это уж 100% там будут и такие, и такие. Если это ваше собственное дерево, то вы собираете одинаковой зрелости инжир. Так лучше готовить варенье, когда они одинаковой зрелости. А если в такой ситуации, как я купила этот инжир, то надо их готовить, по сути дела, чуть-чуть по-другому. Чего мы добиваемся таким способом варки? Прежде всего, инжир при жевании у вас не будет скрипеть между зубами. Как обычно, я уже сколько перепробовала этого инжира. У меня мама готовила, засыпала на ночь сахаром, на следующий день варила. Раньше только так и варили варенье это. Сейчас, допустим, в сироп опускают, сироп начинают готовить, туда запускают инжир. Этот способ бланширования. Что вы делаете? Кипятком заливаете инжир, этот зеленый, который вот вы перебрали сначала этот. Сливаете сразу воду. Затем уже объединяете два типа инжира и заливаете опять водой. На 20-25 минут они у вас в воде. В этот момент вы увидите, вот видно в моей миске даже, как затонули спелые, потому что они потяжелее, они налились уже соком, понимаете, они вот зрелые будут внизу, а наверху всплывут вот эти, которые у вас недозревшие. Вот их все соберите и в кастрюлю с кипятком опять их запустите туда. И как только эта вода закипит, минуту-две покипит, и сливайте воду, и все. Вот это ваша задача. Дальше уже делайте все, что я вам показываю уже в этом видеоролике. Прокалываете инжир, старайтесь, если вы хотите хвостик сохранить, вот эту плодоножку красиво, чтобы он выглядел варенье. Некоторые срезают, но я думаю, срезать не нужно, это более эстетично, выглядит очень красиво варенье. Плодоножка такая небольшая, если будет. Потом сохраняет, некоторые срезают даже вот этот глазок с противоположной стороны. То есть это легче семена, тогда тоньше кожица будет, и семена в сироп будут выходить. Поэтому вам я не рекомендую срезать все-таки наиболее такие больные места, но вот где-то засушенные места, но я их не срезаю, оставляю. При бланшировании они размягчаются. Так, дальше прокалываете вилкой или вот мне ножом очень понравился, острым концом ножа, очень удобно, быстрее даже, потому что они мягкие после бланширования, и очень острые концы у вилки, и поэтому, когда вы вот давите, буквально может даже плод лопнуть, как бы, понимаете, и вот кончиком ножа вот так вот потычите в эти места, особенно плотные в районе, значит, плодоножки и вот этого глазка. Всем доброе утро. Наступило чудесное утро. Итак, будем доваривать варенье из инжира. Это третий раз. Варить варенье. Первый прием варки 15 минут. Варите и потом оставляете очень хорошо на ночь, конечно. Вот сварили, потому что вот первый раз, чтобы в сиропе у вас плоды как можно дольше времени были. Потому что именно в этот момент, когда сироп еще жидкий, он впитывается в сам плод хорошо. Вот. Второй, третий раз – это уже после остывания варенья, можно сразу варить. Поэтому вы запланируете так вот время. У меня получилось так, что я утром на рынке купила и сразу же сварила, и вечером у меня уже получилось второй раз. А на следующий день утром третья варка. В общем, от третьей варки уже следите именно за приготовлением самого уже сиропа, готовностью варенья. Беспрерывно, вот видите в моем ролике, я беспрерывно проверяю готовность сиропа на каплю. Вот как только уже последняя капля у вас будет вот так вот зависать, прилипшая, она не падает, все, сироп готов, сразу же отключайте. Хочу вам показать
сказать, варенье под лучами солнца. Надеюсь, вам рецепт этот понравился. Пожалуйста, готовьте соответственно моим рекомендациям. И у вас получится чудесное ароматное варенье, инжировый аромат, вкуснейшее, золотисто-янтарного цвета. Мне прям моему супругу понравилось очень варенье. Этот рецепт здесь используют в Португалии.